Близько доби лишається до нового політичного сезону в Україні. Завтра вперше збирається Верховна Рада нового Восьмого скликання про новий процес законотворення та, зокрема, роль опозиції в ньому ми поспілкуємося із відомим політиком, представником опозиційного блоку Олександром Вілколом. Пане Олександре, вас вітаю доброго ранку. Ради бачити нашій студії Добре утро. Ну почнемо з того, що звісно, аби аналізувати, чим буде займатися новий парламент, треба зрозуміти, яка буде роль опозиції в новому цьому законотворчому процесі, зокрема у нинішній ситуації в країні. Но я начну с того, что оппозиционный блок победил очень во многих промышленных регионах нашей страны, таких как Харьковская, Днепропетровская область, Донецкая, Луганская. И мы получили очень серьезную поддержку людей. Это при том, что это была самая грязная кампания избирательная в истории Украины, огромное запугивание, давление, избиение оппозиционных лидеров. Ну, то есть такой грязи у нас еще никогда не было. Но люди пришли, люди проголосовали, и люди нам доверили. Поэтому сколько бы нас не было в парламенте, мы выполним ту функцию, мы выполним ту роль, которую обещали людям. Мы никогда не обмануем. То есть мы будем голосом людей труда, мы будем голосом промышленных регионов в этой Верховной Раде. И мы будем контролировать эту власть, и мы заставим эту власть работать. Если говорить про европейские принципы, которые постоянно декларируют действующая власть, то оппозиции в классике отдаются контрольные функции. То есть это те вопросы, которые мы нам сегодня говорим. Но она будет контрольные, таким. контрольные функции – это комитет по свободе слова, это очевидно. Комитет по надзору за правоохранительными органами. Также для нас очень важно – это комитет по духовности и культуре, потому что мы будем защищать правдивую историю нашего народа, в том числе говорить правду про Великую Отечественную войну, мы не дадим переписать историю, мы будем защищать нашу каноническую церковь. Но, к сожалению, там действующая власть понимает, а что мы будем говорить людям правду, поэтому по этому комитету я думаю, что у нас будут проблемы. Но тем не менее мы будем э, за него бороться. Я mm -hmm. еще раз подчеркиваю, что э, мы э, не задаем вопросы, мы не хотим какие-то ресурсные комитеты, то есть комитеты, в которых что-то делят. То есть это контрольная функция, исключительно контрольная функция, такие как счетная палата и возможность контролировать власть. Ну, насколько я знаю, оппозиция выступает против квотного принципа как раз распределения комитетов. Вы в одночас вы говорите про вот такой вариант комитетов, які бы вас зацикавили. Тут немає диссонанса? Нет, нет, мы как раз про это и говорим. Квотный принцип – это принцип распределения... Там как-то в, как в математическом порядке этих мест. А мы говорим о классическом принципе, который, кстати, соблюдался и в украинском парламенте, всех созывов до этого. Это о функциональном принципе, то есть власть имеет влияние на все комитеты, в которых что-то делят, там, бюджетные комитеты, другие комитеты, там, где делят что-то. А оппозиция влияет на те комитеты, которые выполняют контрольную функцию. То есть, когда мы говорим о этом принципе, то как раз мы вот это имеем в виду. таки. что вы вспомнили опыт Европы. Как это в европейских странах? Чи вбачаєте вы, можливість участі в работе уряду оппозиции? Ну, знову ж таки долучаючись до досвіду Европы. Як це буде? Вы знаете, это правительство, которое вот у нас было, за свои восемь месяцев довело страну до полного обнищания. Люди разуверились во всем, что только может быть два раза обвалина национальная валюта, страшное подорожание цен на медикаменты, на продукты питания, жилищно-коммунальные услуги. Эти люди говорили, что они будут слушать людей, но на практике, так как оказалось, что они слушают только Международный валютный фонд. Поэтому мы точно не пойдем в это правительство, точно не пойдем. Мы будем жестко контролировать его работу, и мы будем настаивать на наших инициативах. Мы заставим их работать. Через какие важели цей контроль будет відбуватися? Если вы сказали частково про комитеты, певні, а еще какие важели контролю? Первое. Мы будем вносить и предлагать законопроекты, которые действительно нужны людям. И мы будем об этом говорить обществу. И пусть они попробуют за них не голосовать. Я немножко позже скажу, какие это законопроект. Не очень важные, действительно. Второе. Мы будем предлагать реалистичные программы возрождения экономики, создания новых рабочих мест. И... Закрываем про схиды так и разумею, Нет, речь идет обо всей стране, ну, в том числе, конечно, и о нас... Это, Там это, это тоже важно. Мы будем добиваться устойчивого мира в нашей стране. І таким образом будемо заставляти до працювати. роботи. Ви торкнулися громадян. почути нас З вами є така можливість. Ми можемо просто зараз дізнатися, що власне українці очікують від опозиції. Як вона, на їх думку, повинна працювати і що має зробити? Давайте дізнаємося. Да. Прошу mm. будуть виставляти все свої назад. Бізнеси вертати. і любими путями підлять, щоб не не доторканість не знімати і тому подобне. Вот это вся их задача, вернуть все то, что у них есть. Не знаю. А чем они все занимаются? Скорее всего, что защищать свой бизнес, наверное. И я думаю, что им, скорее всего, это надо для этого. Мне жалко, то есть вы... что никто не будет, хоть, хоть кто-то контролировал бы. Без понятия, честно. Я думаю, сильно ничего не изменится. Это мое мнение, как бы, ну, все хотят жить хорошо. Итак, мы еще не что э, люди трогают эту тему, опять же, недоторганности. Это вопрос, наверное, актуальный в сообщественном Запад. Давайте я скажу первые законопроекты, которые мы внесем. Первое. Это законопроект о поддержке украинских семей, который касается запрета на повышение коммунальных тарифов и выстраивания компенсаторов тем, кто больше всего нуждается. Малообеспеченным, многодетным семьям, нашим пенсионерам за то повышение тарифов, которое уже произошло. Второе восстановление выплат по рождению ребенка, по уходу за детьми до прежнего уровня. Третье это невозможность беспредельного, как сейчас это происходит, повышения цен на продукты питания. В первую очередь, социально необходимые продукты питания. Типа хлеб, молоко, mm -hmm. то, что люди постоянно чем пользуются. То есть вот э, это первые наши законопроекты, которые мы внесем. И, конечно, это индексация заработных плат и пенсий на уровень инфляции. Потому что у нас подорожание всего произошло при замороженных пенсиях и зарплатах. Это вообще катастрофа. Люди еле-еле э, сводят концы с концами. Вот это первые наши законопроекты, которые мы внесем. Угу. Что э, касается вопроса э, снятия неприкосновенности. Э, это вопрос достаточно емкий. И неприкосновенность необходимо снимать со всех. И с народных депутатов, и с судей, и с президента. Так или нет? Ну, это, должен быть, это должен быть комплексный законопроект, который снимает неприкосновенность со всех мы будем принимать участие и готовы принимать участие в его разработке. как раз про разработку других законов и законопроектов. Чи ли оппозиционному блоку взять участие в коалиционных переговорах для взагалі узгоджения питання статуса оппозиции? Это также питання, яке, ну, напевно, треба узгодити. Все эти коалиционные переговоры – это не более чем политические игры, это коалиционное соглашение, это просто пиар-документ такой, которым заменяют реальную работу. Это просто имитация бурной деятельности. Я недавно, я недавно очень детально прочитал. Анализовал это. Да, конечно, это коалиционное соглашение. Но одну фразу приведу. Там, там написано «постепенное прекращение перекрестного субсидирования э, тарифов по жилищно-коммунальному хозяйству». Что это означает на русском языке? На русском языке это означает повышение коммунальных тарифов. Это то, что там написано. При этом там ничего не написано про такие важнейшие вопросы, как сохранение рабочих мест, как возрождение нашей промышленности, возрождение нашей экономики. Но возвращаясь к тому вопросу, который вы назвали... О статусе оппозиции, к сожалению, на сегодняшний момент это четко ничем не регламентировано. Есть, скажем так, украинская традиция, в украинской традиции у оппозиции были и контрольные комитеты, был вице-спикер ну, от, свободы... от свободы Кашулинской, вы помните, да, то есть есть европейская традиция, есть украинская, но... Если говорить, как это делается в мире, то необходимо принимать закон об оппозиции, который четко регламентирует те функции, которые должна выполнять оппозиция, ее права и ее обязанности. Как раз в этом контексте у вас уже есть какие-то напрацевания, пропозиции, которые будут разглядаться с годом на законотворческом уровне? Я могу сказать, что тот законопроект об оппозиции, который сегодня находится в Верховной Раде, он, скажем так, более-менее нормальный. И при необходимой доработке... Он будет ефективно працювати, і звісно, у нас повністю это все готово вже ви вже ініцію... ініціювали по певні зміни. Коли розпочнеться активність в цьому плані робота? бо я так розумію, 27-го вже повинні зібратися. Чи розпочнеться робота? Ну, в Давайте скажемо дня? так. Пусть вообще начнется робота Верховної Ради. Так про те, но, питання. ну ми начнем точно не з закону або позиції. Це важливий вопрос, но точно не ставим, не первым. ми його не поставимо не першим. Ми першим поставимо вопрос именно то, що касається каждого українця. Індексація пенсій, індексація заробітних плат, Комунальні тарифи, на порушення цін на продукти, питання. Тобто ми будемо виконувати то, за чим нас люди вибрали, і то, що ми людям обіцяли. Ну головне, щоб наші парламентарі справді зібралися і почали працювати. Будемо чекати 27-го, можливо, це дасть певні відповіді. Дякую, що сьогодні зранку до нас завітали. Дякую і вам. Ми постійно слідкуємо.